Самым красивым в классе, но есть недоработки, которые портят впечатление. Куда ни прикоснись, везде жутко скрипит салон. Просто везде. Уважаю Диму и его команду, но их контент построен на том, что у Мерседесов ужасный салон, в то время как BMW божественные автомобили. Но на самом деле это не так. Друзья, мы сейчас сидим в X7 22 года. Пожалуйста, здесь то же самое. Скрипы справа, скрипы по центру, скрипы слева. Качество кожи тоже оставляет желать лучшего. У нас максимальные сиденья BMW индивидуал. Посмотрите, строчка здесь, о боже, тоже не идеальная. И это нормально, потому что просто посмотрите, сколько здесь разных частей. У нас здесь экран, потом идет вставка из алюминия, потом у нас идет полоска светящаяся, потом дерево, потом опять алюминий, потом пластик. Очень-очень много частей друг на друга наложены. Естественно, какие-то скрипы будут.